Торгово-хозяйственный центр Никель Минск, Кривокрадужный дом 4, корпус 1, компрессор Никеля АЦ-50, серийный номер которого заканчивается на 96, продан 14.03.23 ПП Полесье. Покупатель заявляет, при работе слышно звук электромотора, но не запускается. Обращаю сразу ваше внимание, был низкий уровень масла, читаем инструкцию по эксплуатации, перед каждым запуском необходимо проверять уровень масла. При необходимости дозаправлять. Здесь вот у нас информационная табличка, масло должно быть выше красного кружочка. Масло мы дозаправили. Сейчас продемонстрируем, как он будет работать. Также обращаю внимание, что было отрегулировано слишком высокое давление, что запрещено, связано с техникой безопасности, ведет к снятию с гарантии и вообще опасно. Также имела место механическая поломка небольшая вот здесь вот защитного кожуха. Был отломан вот такой вот кусочек, в общем-то ни на что не влияет. Кожух стоит уверенно и без этого кусочка. Самое главное, что была сломана задняя крышка альтернатора, стоит вот здесь вот примерно за крыльчаткой охлаждения и держит наш статор и ротор. Почему такое произошло? Скорее всего пытались поджимать болты, жали их очень сильно и тем самым, когда их жмут, здесь вот они у нас находятся резьбы, и их просто вытягивают вот сюда наружу и отрывает от корпуса. То есть оно вот так вот у нас установлено. И вот эти стороны его вытягивают вот сюда. Тут у нас отверстие куда крепится. И тем самым оторвали. Просто компрессор абсолютно новый, поэтому принято решение поставщиком заменить эту крышку по гарантии. Масло дозаправили, отрегулировали. Продемонстрируем, как он работает, но при повторных подобных случаях, естественно, ремонт будет не гарантийным. Итак, сейчас он у нас стоит под давлением, 8 бар. Включаем наш компрессор, сбрасываем давление. Компрессор перезапускается. Набрал заданное давление, автоматика его отключила. Сейчас стрелочка, если он немножко стоит, отклонится, естественно, влево. Почему? Потому что ресивер нагнетает горячий воздух, от давления он охлаждается, законы физики сжимается, и, естественно, объем его уменьшается. Соответственно, здесь у нас на манометрах будет показано меньше. В данный момент оборудование полностью исправно. Читайте инструкцию, гарантийные свидетельства, эксплуатируйте оборудование согласно их требованиям. Всего доброго.